Що? що? це? Ну, що У нас 5.30, і ми вже зараз в ефірі. Хей! Так, отже, добре. сьогодні ми спілкуємося про звірів або смартфони. Щось треба доведеться обирати. У нас є подарки. Ви пам'ятаєте, що ми готові їх вручати тим, хто буде правильно відповідати на питання, Вікторія, в конце І не забувайте, що, лише мить Ми дізнаємося про всю біографію милоевич. Я все... пропоную якраз відкривати цю біографію і розпочинати знімати наш бойопик. Мила, я мила, действительно украинка, и мы все об этом, знаем, и она неоднократно об этом говорила. Она любит очень нашу страну, всегда ее поддерживает. Так, она родилась в Киеве, и, конечно, ее батьки были над, занадто занятыми людьми, и поэтому довелось ее нацелать в Днепропетровск до бабуси. И бабуся как раз занималась выхованием дитинки. И, в общем, пять лет, как только ми Милушки исполняются, они переезжают с семьей в Лос-Анджелес, где она ходит в школу, ее дразнят еще и из-за акцента. И девочки приходится очень сложно, поэтому уже в 15 лет она говорит всем все. Вай-фай, вай, я поехала, уеду я, и, в общем, собирать чемоданы, и говорит, знаете, родители, теперь давайте так, вы живете отдельно, у меня будут вообще все прекрасно, и я куплю себе дом, и вас приглашу потом посмотреть на то, как я тут разжилась. И, короче, Причем, вот 15... такой характер, то и вы себе, то есть она еще неполнолетняя, когда я своих вы купу себе квартиру, причем при она ведома, на, на какие гроши, так, треба будет столкнувать и запитать. И при этом она еще успела даже одружиться. Кстати, если сказать про шлюпы, ты помнишь, что их было целых три? Да. Так, и, кстати, через то, что были очень тяжелые отношения мамы и дочки, она очень боялась родителей. Да, но при этом все равно Мила признается уже сейчас, что мама в длительный период времени была ангелом-хранителем. И вот в один след именно мама ее привела в кастинг-агентство, где Милу впервые разместили э, на, обложке, э, на обложке журнала Леи. После же в кино девочка впервые с в 13 лет а в фильме Зелмана Кинга Слияние двух лун, а Ой -ой -ой -ой. уже в 15 играла роль в возвращении в Голубую Лагуну. А И уже Путин на Царь Руденька красуня. Это в роли иноплантян, которая, короче, чего напоминает, и чего раптом забула, и сюжета пьятого элемента, этого легендарного шедевра ведь Люка бы бессонна. Кстати, нужно тут сказать про Фейл Милл. Вы знаете, что, оказывается, свою роль в пятом элементе девушка получила со второго раза. Вот так. И здесь ее настойчивость все же сыграла большую влиятельную роль. Вот. Так. Я помічаю, що у нас то далі відбувається щось таке дивне. Звіри або смартфони доводиться обирати. Справді, якщо ви приїжджаєте до зоопарку, від вас вимагають здати повністю усі гаджети. Це відбувається, до речі, у британському природному парку New Forest. І там заборонено просто проходити з гаджетами. Причому ви здаєте навіть мобільні телефони, навіть пікалки з автівок і всі речі, які тільки з вами є. Терапія гаджета зависимості, так її називають руководителі і люди, працюють в зоопарку. А на самом деле ее смысл заключается в том, чтобы человек не отвлекался на онлайновые всякие разные штучки, дрючки, игры, фотографии, а, офлайн, онлайн общение, а наслаждался жизнью все же офлайн, Смотрел на природу, на, общался с животными. Спилковался взагали, просто один одним, Потому что все проезжают до этого зоопарка и начинают все это выкладывать в Инстаграм, писать сейчас на Фейсбуке, спілкуватися по мобильному телефону. И а, вся экскурсия проходит взагали... Вообще, короче, люди смотрят не туда. Друзья, настав час выгородить себе за уважность, так что заходите на Нескафе, in 1 m 1 tv выбираете правильную ответственность и получите чашку и запас кавы от Нескафе 3 в 1. И я предлагаю прямо сейчас перейти к нашим вопросам. Вопрос несложный. Если вы были э, разумницами и слушали нас правильно... А больше разумниками. И... Да, ну, извините, я постоянно обращаюсь к девочкам. <свят> Мне просто кажется, что девочки в основном всегда внимательнее. Итак, давайте все вместе вспомним, сколько часов будет длиться музыкальный марафон по Перший варіант 24 часа, другий варіант 12 часов, і третій варіант 6 часов. Так, хто перший буде відповідати, обов'язково отримає запас кави і при цьому ще червону чашку. Потім ми збираємо всіх, хто відповів вірно. І потім рандомно будемо обирати якраз ще одного переможця, тому що одне питання, два переможці. І при цьому не забувайте, що ви можете також потрапити на музичний марафон «Пока лета Для цього необхідно прямо зараз надсилати своє селфі за адресою, яку ви бачите, за посиланням, яке ви бачите на екрані. І Таким чином такой же принимает участие ути активности. Будем... Билет на бакалета. В общем, yeah. прямо сейчас отсылайте селфи и выигрывайте паризы у нас. Давайте и ровно через час мы будем нет ничего через час мы будем дома. А я не, не знаю, чуваки, что вы будете, а что вы будете делать через час? Давайте поговорим об этом. А? До встречи Bye. до завтра. Пока. Еще